ты никогда не узнаешь, что ждет тебя впереди. Но, как на дешевых тренингах, я скажу тебе: встань и иди. Встань и иди, но не потому, что тебя где-то ждут, а потому, что путь без пути – это единственно верный маршрут. Просто иди. Неужели нужен все время какой-то финал? Неужели ты ждешь все время, чтобы кто-то тебя догнал? Неужели ты подозреваемый и нужно каждому доказать? Неужели ты не понял, у людей есть рот для того, чтобы осуждать? Просто встань и иди с любого места, где ты сейчас живешь. Встань и ищи, и ты, конечно же, не найдешь. В этом и есть бесконечная прелесть тебя и нас. Встань и гори, пока однажды огонь в тебе не погас. Не обвиняй, но и не вздумай оправдываться. Перед кем? Каждый из нас к чужому углу, но, увы, не нем. Просто встань и иди, задавай вопросы, не получай ответ, формулируй по новой и ищи много зим, теряй много лет. Встань, пожалуйста, сделай шаг над бездной, над пустотой, и земля проляжет сама под твоей ногой. Безусловно, верь в себя, в людей, в Деда Мороза, верь. Люди будут вести себя как дерьмо, не запирай им дверь. Отвори себя, распусти, раздай на тысячи мелочей. Больно будет все время, и не поможет вагон врачей. Но из боли этой родятся лучшие про тебя черты. Что уж там, из этой боли родишься и новый ты. И никакая блажь, никакие деньги, никакие светские вечеринки не заменят любимую девочку, что хвост затягивает в тугую резинку. Никакие рекламы, кино и, простите, самый красный диплом не заменят тепло человека, с которым ночь тебе кажется ярким днем. Просто все, что тебе говорят, сливают, как из бачка. Люди, руки, мысли лепят из тебя послушного дурачка. Даже этот стих, который я читаю так, что вены у горла вздуты, очевидно пафосный и слегка раздутый. Доедай свой ужин, позвони, кому любишь. И не дослушивай к черту мои стихи. Там, где должен, ты обязательно будешь. Только однажды встань и иди.